Итак, вот это вот колесо хрустит при движении, особенно на больших скоростях. Даже не хрустит, а скорее тикает. Вот сейчас. Такой скрежет раздается. Устраняется это очень легко и просто. Нужно снять заглушку, взять ключ на 17, ну и соответственно заблокировал колесо, так будет проще подтянуть гайку, которая со временем может ослабнуть. Вот и все. Дальше закрываем и даже в свободной позиции колеса мы уже не услышим того треска, который был. Но на скорости он проявляется, конечно, намного сильнее.